В этом уроке мы с вами рассмотрим создание шторы, качающейся на ветру. Для этого опять же переходим в шейпы, выбираем Rectangle. Сейчас переключусь на вид с фронта. Нарисуем наш прямоугольник. Перейду обратно в перспективу. Зададим ему значение по высоте 1800 и по ширине 1200 мм. Окей. Накидываем наш модификатор Edit Spline. Выбираем точки, Brick и накидываем Garment Maker. Отлично. Включу отображение сетки. Давайте зададим плотность побольше. Поставлю на 0,031. Накидываем модификатор Close. Теперь перейдем в группу. Выберем точки. Давайте подвесим ее на некоторые точки. Пусть это будет первая. И через несколько вот так вот выберем. Я это делаю на глаз. Вы сделаете это более точно. Тратите больше времени. Окей. Точки я выбрал. Нажимаю «Создать группу». Название оставляем по умолчанию. Нажимаем «Ок». И чтобы они оставались неподвижными, зададим им алгоритм из предложенных ниже. Пусть это будет в нашем случае сейчас Drag. Есть. Отключаем. Переходим в Close. Далее Object Properties. Назначаем наш Rectangle как ткань. Пусть это будет шелк. Нажимаем «Ок». Сейчас запустим симуляцию. И видим, что у нас произошло. Ткань подвисла. Произошло такое натяжение. И чтобы создать эффект шторы, качающейся на ветру, можно использовать некоторые хитрости. Мы сейчас включили симуляцию. Если я зажму левую кнопку мыши, я как бы хватаюсь за ткань и могу ее дергать. Если я прям очень высоко подниму, давайте посмотрим, что сейчас будет, я могу нарушить ее структуру. И вот что у нас происходит. То есть она схлопнулась и поломалась в какой-то степени. Чтобы это предотвратить, можно отключить симуляцию, либо просто нажать Reset State, и у нас симуляция начнется заново. Опять же, давайте включим Self Collision, чтобы она не пересекалась. И, к примеру, мы уже понимаем, что сильно ее не нужно качать. Мы можем слегка сейчас водить мышку вперед и назад, создавать такие на ней хаотичные волны. Опять же, нужно будет делать аккуратно. Не всегда это срабатывает, поэтому снова сброшу. Давайте еще раз попробуем. Вперед, назад. Можно отпустить, снова подхватить в этот момент за край, вытянуть вперед и снова утащить назад. Что-то такое у нас получилось, и в этот момент мы можем отключить симуляцию, и мы получаем такой эффект, будто на нашу штору подул ветер. Конечно, можно еще как-то поиграться, за края схватить, получить более красивый эффект, что-то поинтереснее. Но также есть и другой способ. Давайте включим снова симуляцию. Мы можем с вами создать ветер. Как это сделать? Переходим во вкладочку «Создание», в раздел «Пространственные деформации», он у нас 6, и выбираем эффект ветра, Wind. Давайте его создадим. Сейчас нарисовали. Вижу, что направление его сейчас наверх. Разворачиваем, включу привязку по повороту на 90 градусов. Можно приподнять, неважно, где он находится, позади объекта, либо спереди, ветер будет все равно дуть в направлении исходящего из него вектора. Теперь перейдем в настройки нашего ветра. В параметрах мы видим силу, сейчас она на одном. Давайте перейдем на нашу ткань. Симуляция у нас запущена, но ничего не происходит. Даже если мы ее сейчас перезапустим, никакого ветра мы не наблюдаем. Дело в том, что у нас есть раздел внешних факторов Close Forces, и нам нужно добавить в него наш ветер. Я кликаю, у нас выскакивает такое контекстное окошко, мы видим наш ветер, и нам нужно перетащить его в окошко справа. Поэтому кликаю на стрелочку, он переносится, я нажимаю ОК. И я сразу же включаю симуляцию и вижу, как
нашу ткань теперь уже немного качает. То есть ветер присутствует. Чтобы переключиться на ветер, нажимаю правой кнопкой мыши, выбираю ветер, можно усилить. Давайте отключу сетку. Усилить сейчас саму силу ветра, поставим на 10. У нас все работает в интерактиве, в прямом эфире. Мы можем как-то изменять, поставить теперь минус 10, чтобы он был в обратную сторону. Потом обратно плюс 10. И перейти на нашу плоскость. И как-то остановить симуляцию. И у нас получается такой эффект. Но у нас нету сейчас никаких интересных изгибов. Она такая простенькая. Как нам добавить изгибы? Давайте снова запустим симуляцию. Правой кнопкой мыши, выбираю ветер. Даже если мы поставим силу на 100, то ее просто будет качать. Чтобы добиться красивых складок, что мы можем с вами сделать? Переходим ниже в раздел «Турбулентность». Дело в ней. Сейчас я поставлю на 10. И мы видим, что происходит. У нас появились внутри какие-то складки. Давайте опустим ветер. Силу ветра на 30. У нас появляется турбулентность. Давайте сделаем ее чуть больше, чтобы было заметно. 50. И мы видим, создается такой вихрь внутри нашей шторки. Можно сейчас ветер поставить на 20. Здесь нужно будет просто повыбирать, поиграться с настройками. Турбулентность, к примеру, поставить на 30. И у нее есть также размеры. Давайте поставим на 10. Видим, что сейчас происходит. Нужно дать немного времени на симуляцию, чтобы наш ветер разгладил все это. Вот он постепенно заходит на оставшиеся полигоны. Можно также в этот момент увеличить турбулентность, увеличить саму силу. Увеличить также размер, к примеру, посмотреть, что это будет. Если мы сейчас поставим максимальные значения, то у нас также может наша плоскость, наша тюль поломаться. Давайте попробуем это сделать, чтобы это было наглядно видно. Но сейчас ничего такого не происходит. Повышаем значение. Давайте на 500. На 600. Увеличим турбулентность. Не хочет наша ткань ломаться. Просто дело будет такое же, как я вам показывал, когда мы вручную ее перетаскивали. Будут изломы, вот как сейчас. И также можно это все сбить и заново запустить. И вот опять что происходит. Так, сейчас перейдем на ветер, сбросим параметры пониже. Запустим снова симуляцию. Окей. Перехожу на ветер. Поставлю размеры на 300. Посмотрю, как получится. Они становятся большими. Получается такая красивая складка. Теперь силу ветра уменьшим. Пусть будет 20. Он сейчас будет падать. Мы просто можем поставить турбулентность на 0 в этот момент, перейти и закончить симуляцию. И у нас получается вот такой красивый эффект и такие приятные складки. Можно включить симуляцию, дать ей разложить нашу ткань. И что такое получить? Можно снова переключиться на ветер, уменьшить сейчас силу, поставить на 5, вернуться, включить симуляцию. И вот что мы можем получить. Тут все будет зависеть от вашего размера шторки и от тех параметров, которые вы указываете. Давайте еще раз пробуем сделать 20. Пусть будет турбулентность на 50. Уменьшим силу на 10. И в этот момент сбиваем турбулентность на 0, переключаемся и отключаем
симуляцию. И у нас появляются такие красивые складки. И можно это, конечно, потом все также подправить, какие-то уголки подтащить и подтянуть. Уменьшим силу на 1, включим турбулентность на 50. Окей. Отключаем турбулентность и ловим симуляцию. Таким результатом я доволен. Можно перевести все это в edit поле. Включим сетку, посмотрим. Ее необходимо немножко сгладить нашим модификатором HSDS, Adaptive Subdivide, поставим Medium. Да, здесь он неактивно сработал, так как у него угол 20. Попробуем на высокий. Окей. Он также не помогает. Переключаемся на ручное и поставим где-то 4. Видим, что у нас произошло сглаживание. Можно еще его добавить. Так, переключаемся на высокий. Поставим угол 2. И окей, такая форма у нас получилась. Ветер уже можно удалить, он нам в принципе не нужен. И останется добавить лишь ткань. Выберем из тех, что у нас есть, любую. И видим, как все прекрасно отображается. И можно добавить толщинку. Буквально 2 миллиметра. И такой результат у нас с вами получился.